Ребята, снова всем здравствуйте. Сегодня у нас Sportage. Брякает явно не один поршень, не брякает там штуки, ох, как хорошо. Штуки 2-3 наяривает, я бы сказал. Тут даже не брякает, тут же наяривает. Механика, передний привод, судя по всему, да, блокировок я не вижу. 150 тысяч пробега, 2011 год. Стучит прям качественно, стучит. Отлично стучит, я бы сказал так. Ну что, давайте будем разбирать, давайте будем дефектовать, что в каком состоянии. Распредвалы меня больше всего сейчас интересует. Коленвал, масляный насос и вкладыши. Стружки, судя по всему, в моторе много при таком стуке. Дай бог, что все было живо. Давайте будем разбирать. Ребята, разбираем автомобиль. По навесному ремень целый. Муфта работает обгонная, но 3 ролика все под замену. Помпа не шумит, не бежит. Защелки, фишки, проводка, шланги, все целое осталось. Мотор, в принципе, довольно чистый внутри. Цепь, ребята, не вытянута, натяжитель практически не вышел, при этом все натянуто, поэтому я так предполагаю, будем оставлять, посмотрим, в каком состоянии башмаки, в каком состоянии трещотка на натяжителе, съедена, не съедена, и уже примем решение. А так, замечаний никаких больше нету, все прекрасно, все хорошо, все разбираются, ничего нигде не ломается, делаем дальше. Ребят, ну что, разобрали, сняли ГБЦ, распредвалы, слава богу, живые, это, конечно же, очень хорошо, но тут по цилиндрам 3 прямо сильно, вот они, перестук был, видно, что слышно было, что не один это делал. Ну, тут уже просто антифриз налился, не особо слышно, но видно. Вот они, 3 сильно брякали, первый самый живой. Сейчас что мы делаем? Убираем помпу, датчик колена, ну все, отворачиваем, достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыши и на масляный насос. Вот такие вот пироги. Ну что, ребят, разобрали мы полностью мотор по цилиндрам. Первый, второй, третий, четвертый. Ну вот они 3. Больше всего, которые звуки, бряки, стуки издавали. Со стороны впускного давайте получше вам покажу. Первый самый живой. Колено, слава богу, в размере. Вкладыши у нас под замену пойдут. Сами поршня третий. Масло подкидывали, замыты. Это у нас второй. Это у нас первый, тоже подкидывала. Это у нас четвертый. В общем, тут все ясно и понятно. Сейчас разберем насос по головке, скажем, что да как. И составлю список работ, запчастей. Будем согласовывать с клиентом и приступать к ремонту. В общем-то, все. Пока на этом давайте головку рассухарим, посмотрим. Сцепление, кстати, здесь под замену пойдет. Обязательно подношено уже, выжимной шумит. Ну, то есть такие вот моменты есть. По навесному ролики. Не сильно дорогой ремонт должен выйти, в принципе. Я так предполагаю, что насос должен быть живой. Судя по распредвалам. Ну, как есть, так есть. Разберем, посмотрим. На этом пока заканчиваем съемку. Ребята, снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас Sportage. Все готово. Блок отмыли, отшоркали. Все везде чисто. Свежий, красивый хон, мягкий. Отверстие под масло форсунки. Сделана фреза. 8 соток с него снято. Прогиб был довольно-таки хороший. Поршня Тейкин. Почему Тейкин? Потому что оригинальные поршня приходят все Китай. Из каких сплавов, из чего они сделаны, непонятно. Судя по моторам, которые продают китайские, это говно долго не ходит. При расширении себя ведет непонятно. Что там за металл, непонятно. Поэтому используем либо Тейкин, либо Автоэлот. Эти поршня проверены, давно ими пользуемся. Нареканий к ним не было. А вот кольца именно корейские, именно оригинал. Можно и поршня корейские привезти из Кореи, но это будет дорого и нецелесообразно. То есть поршня эти ходят вполне хорошо. А вот с кольцами была беда, поэтому как раз таки мы и гильзуем, потому что к 0,5 кольцам большие вопросы по качеству упали и ТПР, НПР и тому подобные. Поэтому КДшки, ФЦшки, КЕшки мы гильзуем под оригинальные корейские кольца, заказываем с Кореи. Именно дороговато, но зато нареканий к ним нет. Колено промываем сейчас спиртовыми очистителями, особенно храповик, там очень много стружки копится. Поддон у нас отмытый, поршня сейчас выпрессовываем в шатуны в мойке маленько споласкиваем, такие же как бугеля будут. Новую поршневую запрессовываем, по поршням у нас 4-5 соток зазор, в кольцах, в замках 2,5 десятки обязательно промеряем. Ну и в принципе все. Так, вкладыши здесь тоже подбор у нас будет. Никаких пластилинов мы не пользуемся, только микрометр и нутромер. Микрометром промеряем шейки колена, выставляем нутромер, зажимаем вкладыши, что в блоке, что в шатунах.
по вертикали и по диагонали в каждую сторону смотрим зазоры. Особенно это касается шатунов, часто их вытягивает. И здесь, допустим, нормально 5 соток зазор. Здесь будет у нас 1-2 сотки зазор, а с этой стороны там соток 15 зазор. Бывает, вот до такой степени тянет шатуны. Будьте аккуратны. И ни в коем случае китайские вкладыши не ставьте. Отличить их тоже можно по гравировке на обратной стороне вкладыша. Так, оригинальные вкладыши, там, по-моему, КФМ у нас. Ну-ка, сейчас давайте достанем ради интереса. Китайский вкладыш вот и лежит. Давно у нас. И вот, допустим, оригинальный вкладыш лежит у нас. Смотрим. На оригинальном вкладыше у нас что написано? Во-первых, он в такой вот упаковочке. И здесь вот такая вот гравировка. Не видно, да? Блин, надо достать. Не могу достать одной рукой. Ну, давай, фокусируйся, родной. Ну, в общем, тут написано у нас пару цифрок есть 36G и DS. Гравировка А. Достаем китайский вкладыш. Там будет написано просто номер его, по-моему, если мне память не изменяет. Да, вот такое вот. Вот это вот не оригинальный вкладыш, это Китай. Когда вот такую гравировку видите, такого быть не должно на оригинальном вкладыше. Это все фуфло. Ставить их нельзя. В общем, как-то так. Ребят, ну что, блок у нас собранный и готов к монтажу. Поршня отличается по наполнению, поэтому каждый стоит в своем цилиндре. Вкладыши подобраны, все проворачивается одной рукой, по зазорам все в норме, никакой грязи, никакой пыли. Чистые цилиндры, никаких царапин, никакой, только маслица. В общем-то, все понятно. Здесь насос вопросов не вызывал, поэтому прокачали масло. Старый насос собрали, прокачали масло. Задний коренной новый у нас. Сейчас ставим сцепление. Оно у нас будет новое, оригинальное, комплект полностью. И будем монтировать все это дело на автомобиль. Работаем дальше. Ребят, ну что, блок установили. Сцепление новое поставили. Выжимной также. Все это дело новое смазано. Первый, четвертый вывели вверх, поверхность полностью обезжирена, никакой пыли, грязи, еще раз говорю, здесь маленечко продули, промыли, все большое вот это убрали. Отверстия под ГБЦ болты, естественно, продуваются, когда моется блок. В общем-то, все понятно. Головка, ребят, у нас полностью капиталилась, шарошились седла, фаски снимались, после этого все это дело притиралось, изменялись сальники, выставляли зазоры 0,3 выпуск, 0,2 впуск. Сама по себе ГБЦ ровная, фреза не потребовалась, просто старую прокладку хорошо убрали, обезжирили обычным растворителем и все. Болты мобиловской смазкой промазываем, саму головку, прокладку брызгаем клеем, вот эти слабые места, где постоянно сопливит, у них промазываем герметиком. Мазать надо аккуратно, вот масляный канал, чтобы, не дай бог, туда не засосало герметик. В общем-то, все, ничего нового, приступаем к монтажу головки на автомобиль. Ребят, ну что, ГБЦ протянуто, распредвалы установили, по зазорам еще раз пробежался, проверил, 0,3 выпуск, 0,2 впуск, все замечательно. По правой стороне по максимуму собрали, установили ГРМ, напоминаю, вопросов не было, поэтому все это дело осталось. Трещотка целая, на натяжителе башмаки целые, сетки ВВТ промыли, установили на место. Все хорошо, все замечательно. Сейчас обезжириваем переднюю часть, обезжириваем переднюю крышку, меняем коренной сальник передний, устанавливаем ее, клапанная крышка и навесной. Основной столб мотора мы собрали, осталась, как говорится, мелочь, там по навесному, по-моему, ролики еще под замену идут. Ну, в общем, как-то так, часок-полтора машину будем запускать. Ребята, ну что, масло антифриз залито, дроссель помыт, ролики все три новых стоят, оригинал. Что еще сказать? Ремонт вышел в районе 175, 6, там, 175, 177 тысяч, что-то такое. Ну, сразу же вы читаете отсюда, если у вас автомат сцепления чуть меньше 30 тысяч, комплект оригинального сцепления стоит вот таких денег сейчас. Все другие фирмы, то есть можно Валио, можно Сакс, но по цене то же самое выходит примерно. Другие я бы не советовал ставить. Лак тоже дорогой, она даже дороже, чем оригинал, хорошая, а все остальные, ну, проверено, уже не надо стоить, не стоит его ставить. Уже пару оставили, были нарекания, поэтому теперь только оригинал, Валио, Сакс и Лак. То есть, ну, вот эти вот фирмы. Обкатка 3000, не более 3000 оборотов через 200-500 километров, заменить масло, масляный фильтр, потом раз 7000 его менять. Ну, по замене масла, в принципе, здесь вопросов-то особо не было. Так, дальше обслуживает автомобиль. Хороший воздушный масляный фильтр, это залог, ну и само масло, залог здорового мотора. Бензин также решает очень сильно. Не надо заправляться на франшизных заправках, на непонятных заправках. Один бак бензина может убить мотор вообще в легкую детонацию, словить.
Сейчас какая-то панацея с этим пошла, 4 или 5 моторов уже притащили, перегородки выпадают, и поршня плавятся, клапана горят. То есть заправили, все, проехали там какой-то промежуток времени, 50-100 километров, бах, такая история произошла. Плохой бензин, это 100% без вариантов, как бы так оно и есть. Прогорает поршень, ломаются перегородки. Это только плохой бензин. Детонация. Вот такие вот дела, поэтому будьте аккуратны. Так, ну что, давайте будем запускать машинку. Оп. Машинку надо запускать. Оп. Оп. Так. Что у нас тут? Печка включена. Раз. Так. Ну что, пробуем? Так, задняя где у нас? Ага, все. Все хорошо, все замечательно. Работает, включается сцепление. Ну, мягенькое, конечно, потом потуже станет. Пока новое сцепление, оно всегда довольно-таки сильно мягкое. Людям даже это непривычно. Так, работает ровно, работает тихо, вообще красота. 11 год, 150 пробег, передний привод, механика. Давайте послушаем снаружи, закончим. Опа! Помните, как он работал? Как сейчас? Красота! На этом, я думаю, можно заканчивать серию. Обслуживайте свои автомобили вовремя, качественными материалами, хороший бензин, чистые радиаторы, и все у вас будет нормально. До новых встреч, до свидания.